И вот Илья Голштейн как раз здесь остается, у него какой-то сюрприз. После этого Звездару сразу. Добрый вечер. Добрый вечер. У меня маленький сюрприз. Сейчас я почитаю одно-два стихотворения. Потом, кто хочет, может предложить любое слово или тему. Я на эту тему симпровизирую прямо тут. Ну, начнем. Выступление называется «Лямур в тоске». Касание плеч руками. От пустоты стонут карманы, как и душа. Безразличный конвой мыслей гасит порывом движения, вызванное твоими слезами. Все было. Кухня, окурки, стаканы, разговоры под электрическими куполами. Понят? Ощущен? Или как школьный чулан заставлен отчужденностей стволами? Сможешь изменить? Тогда... Под нами не воспрянет пустота. Спасибо. И второе стихотворение. А что это было ваше? Что ты прочитал? Это я назвал «Лямур в тоске». Я понял. Подождите. А кто считает, что это был «Лямур в тоске»? Есть какие-то? Ребята, вы пришли к Константину Кафтину, потому что вам другие неинтересны. Есть у вас мнение о том, что вы сейчас услышали? Ну, по сравнению с первым номером, мне кажется, первый номер был гораздо... Первый номер был гораздо интереснее. Вот такое мнение. Продолжайте. Среди песков запрятана обитель. Ее покой не нарушают ни шаги, ни серых ряс, ни слышное шуршание. Здесь место для безмолвных покаяний. Здесь кладбище, не вынесших крестов. Спасибо. Хорошо. Теперь такой вопрос. Кто останется Илья Бомштейн в вечности? Поднимай руку. Кто? А кто считает, что это все фигня молодежная? Пожалуйста. Трое. Ну, ты хотел импровизировать? Да. Давайте тему. Есть у кого тема, чтобы он симпровизировал? Ну, смелись. Черный снег. Черный снег. Окей. Давай так. На черный снег пришел белый кролик. И увидел зеленые звезды. Какой кролик еще раз? Белый! Белый. Хорошо. А звезды зеленые. На черном снегу разметались следы кролика белого, всего в крови. Он умирал, подстрелен охотничьей пулей. Зеленые звезды мерещились в суе. Господь говорил, поживи, не надо, а он закричал, погоня достала. Хорошо, спасибо. Это был Звездоруб. Не надо. Это был Илья Бомштейн. Значит, черный кролик, черный снег, белый кролик, зеленые звезды. На черном снегу, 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 белую кролику. Ладно, не важно. Ничего, кстати, я фигню сейчас. Самое, я хотел со звуком. Не получается, я его давно не сочинял. Молодец. Спасибо, Илья Бомштейн. Звезда Дуб. Выходите и приготовьтесь. Лерика Скворцова «Дождь».